Вот сюда я должен был залететь. Должен был залететь. Сейчас мы сразу два канала будем оценивать. Сейчас сразу два канала оцениваю. Ребята, подождите секунду, буквально пару сек. Буквально пару сек. Оп, оп, оп. Опачки. Есть контактик. В общем, вот канал вот такой и вот такой. Клей. В правильном направлении прям летишь, идешь и так далее и тому подобное. Заходим теперь к каналу Романджо. У меня стрим был, я тебя понял, жирный кот. У меня тоже стрим идет. К Романджо заходим. Шапка аватарка вообще противоположные друг другу. Не сочетается вообще ничего. Ну, лично на мой взгляд. Не знаю, как на ваш взгляд, на мой взгляд, ничего не сочетается. Как бы шапка, в принципе, пошла, ну, простая, простенькая шапка. Если бы еще аватарку под этот стиль, под стиль шапки сделал, было бы круто. Разделов на главной странице особо нету, вот просто все видосы, соцсетей тоже нету, могу заметить. Превьюхи, ну, неплохие, нормальные превьюхи, в принципе. Удалил ролик, я понял, там. Плейлисты, каналы. Канал открыто, обсуждение Ку, здорово, Ку, привет, кукусики. О канале. В канале пусто. Пусто о канале, да, пусто о канале. 3 из 5, дружище. Аватарка шапки не соответствует, и плюс ко всему у тебя, когда ты, жирный кот, ты будешь, ну, через два канала ты будешь. То есть, вот да, шапка аватарки не соответствует, и плюс нет у тебя описания. Точнее, описание есть, а нет у тебя соцсетей. Соцсетей нету, дружище. 3 из 5. Дядь, 3 из 5. 3 из 5. 12. Что сказать? 4 из 5. Описание канала есть, соцсети есть. Ну, 4 из 5. Я бы еще сюда добавил бы пару разделов добавил. У тебя вот основной видос есть у тебя на главной странице, и у тебя все видосы. Я бы еще какой-нибудь разделчик добавил, типа там, не знаю, популярные видосы, либо еще что-то. 4 из 5, дружище. Продолжай в том же духе, все будет чики-пуки бомбозненько. Окей, красавчик везде, от души. Азам здесь у нас стримит. Бля, я мог бы спонсором стать у него на канале. За 49 рублей. Так, скрипт все-таки не залетел. Я был стеснительным в ФЗ, не знаю. Ну, может, да, было. Да. Клево, спасибо. В итоге Азам к нам не залетел. Ну, ладно, не страшно. Оцени, плиз, кому мы сейчас летим? Кому мы залетаем? Бро, оцени, плиз, посмотри мой канал, буду рад. Торпеда и ракета, давай к тебе залетим. К тебе? Мы больше никуда не должны были залетать. Смотри мой канал, блядь. Да не надоело стримить, чего? Такой, блин, сейчас стрим такой расслабляющий. То есть, ну, я не катаю в игры ни в какие. И так далее и тому подобное. Если бы я играл, может быть, в игру, то я бы подустал. Торпеда и ракета, 64 саба, нормально. Блядь. Куда залететь? Торпеда и ракета, блин, ты опять поменял название канала, опять поменял аватарку, шапка у тебя знакомая. Или это не ты, подожди. Хотя нет, это не ты. Сегодня мы залетали, там один видос был на канале. Можно меня, Миг, да, можно тебя. Go raid, давай зарейдим кого-нибудь. Торпеда и ракета, блять, сегодня такая шапка была. Либо у тебя 2 таких канала, ну какие у тебя каналы здесь. Короче, торпеда и ракета здесь, ну, если мы к тебе впервые залетели, здесь 2 из 5, потому что...
Вот это жалко. Очень жалко.